Все, начинаем? Да, давай. Йоу! Ты постригся? Новый стрижки. Йоу, мы, короче, в китце. Шик. Йоу, пацаны. Да. Как ваши ощущения? Отлично. Итак, все ребята, короче, собрались, кроме Васи. Ну, он скоро придет. Барабанщик. Бородач. Я. Два чувака, которые сейчас несут. Короче, это грузчики наши. Это милашка. Сегодня это наш маэстро. На самом деле это звуковик. Может педальку зажать еще. У нас настолько простые партии, что я даже сейчас обоссался немножко, потому что... По кабакам выступать. Да. В ресторанах. Да. Давайте поищем Витю. Я попросил у него попить, а он куда-то исчез. Виктор. Виктор. Виктор, боже, где ты? Ага. Слушай, а где попить-то? В каком месте? А, все, вижу. Там нужно было очень правильно привязать. Потому что если ты неправильно бы привязал, то у тебя здесь бы все переломилось. Ты Да. все равно поправляй. Ну, прокомментируйте сегодня вечер. Все идет так, как мы и хотели, и все будет именно так, как мы захотели. Актер от Бога. В этих очках у меня... Покажи меня. За фокусе там. Где главный провод, сука? Ты... Я с тобой можно? А вот мы плывем на самом деле на корабле. И у нас такой круиз по Енисею сегодня. Сейчас так резко поворачивать лицо. Да. То, что я хотел. Полуслова. На самом деле это не земля, это корабль. Мы на аэроносце. Тут авиа. Но аэроносец круче. Воу. Итак, я замутил киску. Это киска.
Итак, уже почти скоро будет начало. Мы повесили гирлянду. Да? А вот Василий. Не будем вас отвлекать интервью, но расскажите, как нам... All right, baby. Здравствуйте. Можно взять у вас интервью? Нет, домой нет. В общем, это лучшее интервью за весь день сегодня, на самом деле. Ну так, нормально. А это у нас местная столовая. Это, я надеюсь, простая вода, да? Это простая вода. Да. Я ее запиваю себе на пол. Еще раз. Да. А вот пришел наш барабанщик. Йоу! Петюля в камеру. Его девушка мила. Йоу, сюда пришли мои друзья из Future Pirates. Это Дима. Это Настя. Это просто синхронизация, блядь.